Израильскую певицу Юваль Рафаэль на репетиции перед выступлением на конкурсе Евровидения часть публики освистала. Они, видимо, считали, что она 8 часов пролежавшая среди трупов своих друзей, погибших 7 октября 2023 года во время террористической атаки Хамаса, и только так спавшаяся, притворившись погибшей, смутится их свистом. Ну, мозгов много, честно. Она прошла в финал Евровидения, если что.